Сейчас мы находимся в комнате маленькой девочки. В этой комнате мы сделали шкаф. Ай. Теперь сильно. Всем привет! Мы очень долгое время не выходили с вами на связь, не было видеообзоров, но мы все это исправим. Сегодня мы приехали на один из наших завершенных объектов. Это трехкомнатная квартира в центре города Алматы, где мы сделали все. Но Динара забыла самое главное. Эта квартира находится в обычном панельном доме и, соответственно, имеет стандартную, неинтересную планировку. И поэтому, чтобы квартира смотрелась в разы лучше, была сделана перепланировка. Теперь смотрим дальше. Клиент к нам пришел с готовым дизайн-проектом, по которому мы с ним совместно все это прорабатывали, работали. Так, давайте все вместе посмотрим вставки проекта. И что же у нас получилось в итоге? Здесь у нас живет молодая семья с одним ребенком. На данном проекте у нас в приоритете было сохранить качество, не выходя за рамки бюджета, что мы, соответственно, и сделали. Кухня у нас состоит из 3 зон. Это место хранения пенал, буфет и сама кухня. Кухня у нас в стиле модерна. Материалом вы, наверное, уже знаете, какие материалы мы используем, поэтому не будем углубляться, говорить насчет материалов. Хотели бы просто быстро пробежаться, показать вам то, что мы сделали. И чтобы вы все это оценили. Что это было? Далее у нас следует хозяйская спальная комната. Она выполнена в сдержанных пастельных тонах. То, что мы здесь сделали, это кровать, прикроватные тумбы и консоль. Хотелось бы обратить ваше внимание на консоль. Здесь у нас ножки были выполнены из металла. И многие наши клиенты задаются вопросом, делаем ли мы металлические изделия. Наш ответ – да, конечно же, мы делаем. Сейчас мы находимся в комнате маленькой девочки. В данной комнате мы сделали шкаф, рабочую зону и стеллажи для хранения игрушек. Можно сразу заметить, что данная комната отличается по стилю от остальных. Здесь преобладают яркие краски, что свойственно для детской комнаты. И последняя позиция на данном объекте – это стеллажи для книг в гостиной. Не знаю, как передаст камера, но в жизни цвет стеллажей идет серый с примесью фиолетового, и на контрасте со стенами смотрится очень интересно. Спасибо, что посмотрели видео до конца. Ставьте лайки, пишите комментарии, какой контент вы бы хотели видеть дальше. Всем пока!